А знаете ли вы, какой гимн самый длинный в мире? Как утверждает Книга рекордов Гиннесса, самой длинной национальной песней считается греческая. В его основе лежит поэма, известная как «Гимн свободе», написанная в 1824 году поэтом Дионисиосом Соломосом и состоящая из 158 четверостиший. Национальным гимном в 1865 году объявлены первые 24 из них, но на практике поют, как правило, первые два четверостишья. Музыка, написанная в 1828 году оперным композитором Николасом Мансаросом, тоже состоит из двух хоровых версий. Первая – длинная для всего гимна и короткая для первых двух строф, которая используется на всех официальных мероприятиях. Полный вариант песни традиционно исполняют лишь на каждом закрытии Олимпийских игр в дань уважения Греции, которая придумала столь популярные сегодня спортивные соревнования. Это произведение также используется как гимн греческой части острова Кипр. Делись этим видео со своими друзьями. Подписывайся на канал, чтобы не пропустить новое видео с коктейлем знаний.